В Генпрокуратуре обсудили вопросы преступности против несовершеннолетних и безопасности дорожного движения. С 2015 года в ДТП погибли 11 тысяч человек, 120 тысяч получили различные травмы в Казахстане. На безопасность дорожного движения влияет ряд факторов, в числе которых рост автопарка, состояние дорог, слабая профилактика правонарушений на транспорте. Ситуация усугубляется низким качеством подготовки водителей в автошколах и возможностью нелегального получения водительских удостоверений, отмечают в Генпрокуратуре. Прокурорами выявлены факты выдачи водительских прав свыше 3000 лиц на основе поддельных медсправок, а также 923 лицам, состоящим на диспансерных учетах. В стране функционирует 833 автошколы, большинство которых не обладают необходимой материально-технической базой. За 3 года правоохранительными органами расследовано свыше 100 коррупционных преступлений по фактам хищения бюджетных средств, выделенных на строительство и ремонт дорог. Причинен ущерб на сумму свыше 7 миллиардов тенге. 55 лиц привлечены к уголовной ответственности. 24 уже осуждены, говорится в сообщении. Отдельная критика прозвучала в части ненадлежащего качества расследования уголовных дел о ДТП. За последние 2 года прокурорами поставлено на учет 45 укрытых уголовных правонарушений, по 13 из которых состоялись приговоры. Глава надзорного ведомства Гизат Нурдаулетов поручил прокурорам жестко пресекать любые нарушения законности, волокиты при расследовании и добиваться строгого наказания для виновных. По мнению членов Координационного совета, необходима электронная карта аварийно-опасных участков дорог, общественный мониторинг состояния улично-дорожных сетей, ужесточение ответственности. Эти и другие меры будут учтены в едином программном документе по обеспечению безопасности дорожного движения, который будет разрабатываться МВД и Академией правоохранительных органов при Генеральной прокуратуре, говорится в пресс-релизе.